27 ноября 2014 года в зале приемов Киевского национального экономического университета прошел финал конкурса «Лучший бухгалтер Украины», организатором которого выступил всеукраинский бухгалтерский клуб «Баланс». Такие конкурсы дают возможность людям постоянно получать новые навыки, овладевать новыми навыками для того, чтобы быть в курсе всех событий и как себя вести в тех или иных ситуациях. Конкурс наш – это одна из форм таких вот приобретения профессиональных навыков, скажем, в стрессовых ситуациях, в, ну, как бы в ситуациях, в которых нужно сразу быстро принять решение. И это такой стимул для бухгалтера, чтобы он мог держать в тонусе себя. Одна из целей именно была вот такая. А вторая цель это, конечно, конечно же, создать команду активных членов профессионального сообщества, которые могут оказывать помощь и поддержку всем остальным бухгалтерам, которые работают в нашей отрасли. Во втором всеукраинском конкурсе приняли участие более двух с половиной тысяч практикующих бухгалтеров со всех регионов Украины. Для этого нужно было зарегистрироваться на сайте, заполнить анкету и пройти профессиональное тестирование. Номинации конкурса представлены в трех категориях: лучший бухгалтер коммерческой организации, лучший бухгалтер бюджетной организации и Гордость профессии. Конкурс проводился в три этапа с постоянно обновляемым онлайн-рейтингом. В финал вышли всего шестеро, которые представили свои работы перед компетентным жюри. Запропонована моя концепція будується на тому, щоб зменшити навантаження на фонд оплати праці шляхом зменшення єдиного соціального внеску, скажімо, до 15%. Вважаю, що необхідно підвищити ставки акцизного збору, ось, також відкоригувати ПДВ. Уважаю, что необходимо сменшить ПДВ на социальные товары, а на товары роскоши сбильшить, в на автомобили. Сейчас аудит как проводится в бюджетных организациях? Собралась комиссия, посчитали все бумаги на месте, галочки поставили успокоенный. А какой риск? Какая полезность от всех действий? Почему 15%? Именно так говорят директора предприятия. Они действительно говорят, 15% готов платить и даже не буду уходить и близко ставить какие-то другие зарплаты. Они это прямо говорят и готовы. Два курса валют в один день нет ничего проще, чем ввести изменения в 21 стандарт. Нам пришлось доказывать не только налоговым инспекторам при проверке, нам пришлось аудиторам доказывать, что мы имеем право применять тот курс, который происходит в момент операции, курс спот, который прописан в МСФО 21. Я думаю, що потрібно спочатку, щоб підприємство наростило якийсь певний цикл виробничий, а тоді вже можна ставити його на рівні рейки з усіма іншими підприємствами і щоб воно могло сплачувати податки на рівні з усіма. 28 ноября в здании Міністерства фінансів України пройшла церемонія награждання учасників конкурсу Лучший бухгалтер України. Хочу зазначити, що підтримує насправді цей конкурс і розвиток бухгалтерську публіку. Міністерства фінансів в цілому. Такі конкурси вони дуже корисні. Корисні в тому, що професіонали підтримують свої рівень, Вони прагнуть більшого, вони ставлять мету. Якую достигают. Конкурс это всегда внутренняя конкуренция, она же внешняя конкуренция. Я думаю людям самим для себя было прежде всего приятно. Здесь э, проигравших нету, выиграли все. Конкурс это профессиональный, и нужен он для того, чтобы у каждого из нас поднялся уровень планка своей ответственности, своих знаний, своего опыта и так далее. Я желаю участникам верить в себя в первую очередь. И в принципе хотела бы сказать, что нужно идти до конца всегда. Не останавливаться на первом-втором этапе тестирования, а все-таки пытаться писать эссе, пытаться участвовать, дискутировать, потому что это однозначно повышает профессиональный уровень. Приглашаем всех бухгалтеров принять в следующем году участие активное в этом конкурсе. Дорогие бухгалтера, поддерживайте свою квалификацию, повышайте ее, а мы вам в этом будем настоящей опорой и поддержкой.